Что в эти минуты происходит в Москве? Неужели Кремль остался без хозяина? Появилась информация, что Путин перестал появляться в том самом Кремле. Это проект «Прицели». Меня зовут Владимир Тимошенко. Мы начинаем. Итак, друзья, Z-военкоры уже трубят, что Путин должен уйти до конца года. Кроме того, Белоусов якобы обвинил Шойгу в подготовке государственного переворота. Что вообще у них там на болотах происходит? Давайте посмотрим сюжет, а далее возвращаемся в эту студию. Резкие конфликты внутри российской элиты и странные изменения в поведении Путина. Провластный блогер Илья Ремесло неожиданно выступил жесткой критикой Кремля и лично Владимира Путина. Он заявляет, больше не может поддерживать курс, который проводит Кремль. Главная причина – война против Украины. Ее он называет абсолютно тупиковой и подчеркивает, что она наносит большой ущерб экономике России. Кроме того, масштабные человеческие потери и разрушительные последствия для самой РФ от экономических санкций до международной изоляции. Отдельно он говорит о давлении внутри страны. Еще одна претензия блогера касается срока пребывания Путина у власти. Судя по всему, Путин планирует сидеть на троне минимум лет до 150. Как известно, абсолютная власть развращает абсолютно. А если она еще и бесконечная? Задается вопросом Ремесло. Однако самый резонансный тезис – финал обращения. Блогер заявляет, что считает Путина нелегитимным президентом и идет дальше, требует его отставки и суда, называя главу государства военным преступником. Впрочем, на этом внутренний конфликт в РФ не закончен. Министр обороны Андрей Белоусов обвинил секретаря Совбеза Сергея Шойгу в подготовке государственного переворота. Поводом стали недавние заявления Шойгу о том, что практически любой регион России сегодня находится под угрозой воздушных атак. По версии Белоусова, Шойгу практически прямо дает понять, что так называемое СВО развивается неудачно и тем самым наносит политический удар по Кремлю и лично Владимиру Путину. Более того, источники, близкие к Белоусову, утверждают, подобные заявления рассматриваются как часть возможного сценария дестабилизации вплоть до подготовки переворота. Впрочем, и сам диктатор Путин, видимо, серьезно обеспокоен вопросами своей безопасности. Согласно анализу открытых данных, президент РФ уже более недели не проводит публичных мероприятий непосредственно в Кремле. На этом фоне в Москве фиксируются масштабные перебои с интернетом в центре города. По некоторым данным, все это связано с событиями на Ближнем Востоке. После сообщения о ликвидации Али Хаменеи и других иранских фигур в медиа начали обсуждать методы, которые могли использоваться для их обнаружения. Ключевую роль могла сыграть система уличного видеонаблюдения, якобы взломанная и использованная для отслеживания передвижений. В этой логике Москва, где подобных камер еще больше, чем в Тегеране, автоматически попадает в зону потенциального риска. Звучат и более экзотические версии, в частности о том, что Россия могла стать временной площадкой для пребывания новых иранских лидеров, включая Маджтаба Хаменеи. Дорогие друзья, как вы увидели, есть что обсудить. И прямо сейчас к нашему эфиру присоединяется политолог Аббас Галямов. Аббас, спасибо громадное, что нашли время. Я, как всегда, рад вас видеть. Спасибо, я тоже рад. И вы знаете, сегодня вообще день начался с того, что, как говорится, разгоняется во многих пабликах, Z-каналах и так далее информация о том, что происходит некий бунт в этой Z-помойке. Что имеется в виду? Провластный блогер Илья Ремесло, как-то так его зовут, записал следующее видео. Друзья, давайте вот покажем, а далее мы с Аббасом его проанализируем. Пожалуйста, вы видите. И он становится все более слабым из-за этого, из года в год. То есть вы видите, что сейчас происходит. Полный разброд и шатание идет. То есть я уже вижу просто признаки коллапса грядущего системы. Именно из-за того, что Путин боится окружать себя достойными соперниками, людьми, которые могут составить ему конкуренцию, именно поэтому он потеряет власть. И случится это, скорее всего, в текущем году, в 2026 году. Аббас, вот такие вот заявления в канун большой войны, вот на этом ее этапе, от людей, которые еще недавно вообще ничего плохого не могли сказать ни про Путина, ни про Кремль. Кому это выгодно? Почему это все происходит? Что это вообще такое? Что это за технология, возможно? Ну, мы не можем полностью исключить того, что это специальная пропагандистская операция, значит, призванная, знаете, дискредитировать саму идею того, что вот вчерашний оппозиционер
переходит, вчерашний лоялист становится вдруг оппозиционером. Да? Вот если бы ремесло сейчас вышел и сказал, что он пошутил, поиздевался над глупыми оппозиционерами, которые поверили в то, что настоящий патриот может такое говорить, ха-ха 3 раза, так сказать. Ну, то есть вот тогда, ну, можно было бы потом любой кейс нелояльности вчерашнего лоялиста интерпретировать через эту призму. А помните, вот тогда у ремесло было? Так это может быть сейчас такая же история, да? В ситуации, когда в целом в стране усиливается дрейф в направлении оппозиционности, когда быть лояльным уже просто становится, ну, не модным. То есть, если ты лоялен, если ты хотя бы не ворчишь немного, ну, ты уже какой-то, что-то с тобой не то, ты какой-то ненормальный. Вот. В этой ситуации, ну, дрейф в направлении вот, оппозиционности становится трендом, и тут Кремль может попытаться поставить некий заслон, то есть попытаться дискредитировать саму вот эту идею, да, чтобы везде, если понадобится, проводить параллель с этим ремеслом. Но ведь ремесло пока ничего такого не сказал, его упекли в психушку сегодня. Да, теоретически и это может быть предусмотрено сюжетом, да, но все-таки я вот эту линию развиваю сейчас просто потому, что вы меня о ней спросили. Я не могу исключить, что да, это такая спецоперация пропагандистская. Путин любит всякого рода провокации, да, как любой чекист, и поэтому, ну, мы не можем исключать чего-то такого. Но, строго говоря, это уже некоторым образом конспирология. Магистральная, так сказать, у меня интерпретация, это предельно простая. Да, все дрейфуют в этом направлении, ну, кто-то дрейфует чуть быстрее, кто-то чуть медленнее. Ремесло это сделал гораздо быстрее, чем остальные, ну, и это оказалось некоторым образом проблемой. То есть он где-то, наверное, переоценил свои заслуги перед системой, как он решил, что я столько для нее сделал, я так боролся с оппозицией, он долгие годы вот, специализировался на том, что писал доносы на оппозиционеров, подавал иски против них, там, преследовал Навального, штабы Навального, вот. И поэтому он, может быть, просто развоображался о себе и решил, что ему дозволено многое, да, я слишком заслуженный человек, а система мне обязана, поэтому я могу себе позволить ее покритиковать. Ну, просто плохо знает собственную историю, да, как известно, в 1937 году брали в том числе и тех, кто эту систему создавал, чьи заслуги перед системой были неизмеримо более серьезны, чем у Ильи Ремесло. Вот. И тем не менее, они, как известно, так сказать, закончили клиентами ГУЛАГа. И Ремесло, возможно, вот просто не сумел вот, понять, что мы уже достаточно близко подошли к 1937 году, то есть ему еще казалось, что это шуточки, так сказать. Да, то есть он просто, знаете, как человек, как и все они, все это Z-сообщество, да, они же живут за счет аудитории, понимаете? Да. Значит, они нужны власти, пока у них есть аудитория, у них есть доходы, пока у них есть аудитория, они монетизируют свои, там, условно говоря, телеграм-каналы. И вот ты в такой ситуации, естественно, дрейфуешь вслед за аудиторией, ты чувствуешь настроение людей, и ты понимаешь, что люди становятся все более оппозиционно настроены. Значит, если ты не будешь дрейфовать вместе с ними туда, вот в ту сторону, ну ты просто все это потеряешь, и ты станешь никому не нужным, да, в том числе и власти. Поэтому это вот часть общего магистрального тренда. Слушайте, у Путина одобрение деятельности, согласно данным ВЦИОМ это никакая не оппозиционная структура, это один из подрядчиков кремлевских. Гендиректор ВЦИОМ Валерий Федоров официально является советником Кириенко, вообще-то, первого замглавы администрации президента, курирующего политику в России. Так вот, ВЦИОМ, если вы посмотрите на открытый вопрос о доверии Путину, не путайте с закрытым, потому что закрытый вопрос в условиях репрессий, конечно, он показывает уровень страха, а не уровень лояльности. Когда тебе в лоб говорят, доверяешь ли ты Путину, и фамилия Путина звучит в вопросу, мало кто посмеет сказать, что не доверяешь. Потому что, ну, строго говоря, Путин верховный главнокомандующий, и публично выраженное недоверие к верховному главнокомандующему вполне себе подпадает под уголовную статью о дискредитации российской армии, за которую можно получить лет 8, а то и 10. Вот. И поэтому, значит, мало кто вот рискует, отвечая на закрытый вопрос, сказать, что он не доверяет Путину. Но когда тем же самым респондентам задают вопрос открытый, когда не звучит фамилии Путина,
в самом вопросе, а просто спрашивают, кому вы из политиков вы доверяете. Вот тут фамилию Путина называют всего до 32%, последняя цифра. То есть 2/3 россиян, ну, по каким-то причинам не захотели назвать фамилию Путина среди тех политиков, которым они доверяют. Это самый низкий показатель за всю историю наблюдения. Он этот же самый открытый вопрос в ЦИОМ в 2015 году давал 72, плюс-минус 1, сейчас точно не помню, значит, ну, точно больше 70% доверия. А сейчас 32, меньше трети уже. Вот. Поэтому общий дрейф сейчас в направлении фронта и недовольства фиксирует даже кривая российская социология. Вот. Ну и поэтому неудивительно, что все те, кто живут за счет вот работы с общественным мнением, это же бизнес. Да, они туда же вот где-то вот движутся, да, и это произошло в том числе и с Ильей Ремесло, но он, видите, побежал впереди паровоза, двинулся слишком быстро, вот, ну и пострадал. Да, насчет того, что пострадал, я еще раз акцентирую внимание, Аббас, на том, что вы уже сегодня проговаривали, на то, что блогера и доносчика Илью Ремесло, который выступил против Путина, вы это видели, отправили в психиатрическую клинику. Вот такая вот показательная история.